Всем привет! Начинается наш репортаж с International 2015. Сейчас мы пообщаемся с игроком команды Natus Vincere Данилом Дэнди Шутиным. Даня, привет! Привет, ребята! Спасибо, что нашел время на интервью. Я знаю, что вы сейчас активно тренируетесь и готовитесь, и уже через 2 дня у вас будут игры. Расскажи твои первые впечатления в этом году турнира. Что поменялось? Что поменялось? Все круто, в принципе, все как обычно, безупречно. Есть все. Мы здесь как боги. Поменялось, наверное, разве что то, что практиз-зона у нас теперь не в компьютерном клубе, а по комнаткам. Вот. Но это абсолютно правильный, верный подход на пути к большей серьезности. Вот. Ух ты, поезд. Я видел то, что ты начал писать свои travel-блоги. В принципе, это очень круто, я считаю. Ты такой человек, который всегда открыт комьюнити, и это твоя инициатива, или же вот что тебя побудило? Ты знаешь, я как-то увидел, как ты записываешь интервью. Мне так понравилось, что я решил, что... Лучше это буду делать сам, да? Нет, я решил, что... Ну да, это моя инициатива, никто меня не заставлял. Просто решил, почему бы и нет. Вот. Ну и раз пока нормально идет, люди нормально воспринимают, то вот делаю. Хорошо, спасибо. В этом году ты, получается, уже 5-й раз на Интернешнале и 2-й раз с артстайлом. Скажи вот о состоянии вашей команды сейчас. Я знаю, что моральная составляющая у вас, в принципе, на высоте. Игровые результаты, в принципе, тоже достаточно неплохие в праках, если я не ошибаюсь. Ага, а ты тут делишься секретной информацией. Ну да, на самом деле ты абсолютно верно подметил, моральная составляющая у нас очень крутая, и я тебе скажу, что я чувствую себя, я думаю, не знаю насчет моих тиммейтов, конечно, но вот я лично по себе. По сравнению с прошлыми интернешнлами я чувствую себя намного более уверенным, спокойным, и то есть понимаю, что даже если мы проиграем, я не расстроюсь, потому что просто мне нравится играть с моей командой. Я это уже который раз везде выделяю, вот. Мне очень комфортно с ребятами, мы друг друга поддерживаем, понимаем. У нас практически не бывает никаких ссор, ну так, по глупости или по мелочи. В принципе, как нам любая другая команда, наверное, позавидует даже в этом плане. Вот. И да, время идет, мы все больше и больше сыгрываемся, это чувствуется, у нас все лучше и лучше результаты, это тоже чувствуется. Ну, для нас, потому что вы не видите, как мы играем, так как турниров никаких нету. Вот. Я думаю, со временем, жалко, что вот мы собрались только 2 месяца назад, там, или 2,5-3, не помню. Вот. Если бы мы собрались хотя бы там полгода назад, то сейчас мы бы уже могли очень неплохие результаты, скорее всего, показывать. Вот. Но будем надеяться, что все будет круто, там как пойдет. Я не помню, то ли ты говорил, то ли Саша, о том, что наверное, самая большая проблема, которая может быть на данный момент, это именно оставаться на такой же позитивной волне, вот, как-то справиться с эмоциями. И говоря об этом, знаю, что вот у Акбара были проблемы с визой. Как это повлияло на команду? Нервничали ли вы, само собой, или он сам? То есть такие проблемы, как они вообще влияют на состояние в команде? Ну, вообще, да, наверное, это подкашивает, тем более, что вот у нас был буткемп, а он уехал в Москву за визой, мы остались вчетвером мы играли, но уже в онлайне, это уже немножко не то есть Акбар с Москвы, мы с Киева, вот, и на него это, возможно, скорее всего, да и подействовало как-то отрицательно, ну, в плане, может, он там переживал, вот, я не переживал, потому что ну, я был уверен в том, что Valve не будет такого, что первый раз за всю историю International кто-то не получил визу. Вот, в принципе, так и сбылось. И, в принципе, до последнего момента я не переживал. Вот. Но нормально, думаю, все. Спокойно с этим все обошлось. Слава богу, визу получил, и мы здесь все вместе. Но вот Акбар, на самом деле, молодой игрок, и опыта участия в ланах такого большого уровня у него нету. Как ты думаешь, это для него будет проблемой? Там нервничать, или же он такой сам по себе хладнокровный боец? Вот на первый лан мы поехали вместе на DreamHack. До этого он ездил на DAC с Power Rangers. В принципе, я думаю, он уже более-менее адаптировался под ланы и все такое, но мы не дадим ему
упасть, как там, просесть по моральному духу, будем поддерживать, я ему передам свою энергию, буду его трясти, кричать на врагов. Там у нас Ваня, он уже готов их поубивать, там, не в игре. Так что все путем. Круто. Недавно появилась информация о том, что статсмены подготовили полную статистику по всем командам, по всем героям. Видел ли ты ее уже? Там около, по-моему, 60 страниц. Да, там очень много. Я зашел на email после того, как прочитал всякие твиты, вот, и увидел статистику. Нам всем Valve разослали ее. Я начал потом читать статистику так для интереса. Ну, то есть статистика статистикой, вот. Но там есть наверняка много чего, что можно взять для себя. Это круто. Мы такую подробную статистику не делали. Вот, но мы там готовимся, конечно, к командам, когда перед тем, как играть, мы там все просматриваем, анализируем, что они там пикают, банят, что любят, что не любят, против чего там нам хорошо сыграть и так далее. Вот, ну а здесь уже совсем подробно, и все на листочке, все на ладони у тебя. Вот, спасибо Valve за то, что сделали работу такую. Такой еще момент. Ты сказал о том, что вы готовитесь к соперникам. Можешь немножко подробнее более об этом рассказать? Вот в одном из своих интервью Lost говорил, что когда он был в команде, то по сути он смотрел реплеи и вместе с капитаном Пупаном они это все обсуждали. Также он говорил о том, что якобы многие команды, особенно с СНГ, просто там этого не делают, потому что там, не знаю, то ли лень, то ли менталитет. Вот. Расскажи об этом ты, на самом деле, как происходит все. Ну, время уже прошло. Менее серьезного подхода, который там был пару лет назад, люди подготавливались так и так, то сейчас, да, и реплеи смотрятся, и свои реплеи смотрятся, все как надо с этим. Вот. Анализ какой-то идет, подготовка частично тоже идет там, к тем или иным командам. Просто тяжело зачастую, ну, то есть какие ты реплеи будешь смотреть? Вот, допустим, да, сейчас к International. Ты готовишься к какой-то команде. Вот. За месяц у них уже совсем другие пики, совсем другая игра, совсем другие стратегии, все и так далее и тому подобное. То есть и ты нигде не возьмешь этих реплеев, потому что они играют там КВшки с кем-то и так далее. Поэтому смотреть реплеи хорошо, но надо тоже понимать, что и когда. То есть если ты возьмешь информацию месячной давности, поможет ли она тебе? Вот, в принципе, как Valve статистику дали, она за 6.84. 6.84 уже какое-то определенное время. Поначалу пикали одно, потом пикали другое, потом сейчас уже третье. Сейчас да. Будет четвертое. В течение International будут пикать еще пятое. И к этому всему надо адаптироваться. Понятно, что информация — это хорошо, но одной информацией ты никогда не выиграешь ничего. То есть, или какой-то определенной подготовкой. Вот. Надо быть готовым ко всему. Но мне кажется, что все равно у каждой команды есть какие-то свои тренды. Допустим, из той же самой статистики можно сделать вывод о том, что Snake, он достаточно такой саппорт, который очень много путешествует по карте, то есть вы в начальной стадии агрессивно играете и т.д. и т.п. Да, я сам этому удивился, такой смотрю, ого, выделение такое, Акбарыч там бегает по карте, никто так не бегает, ни в одной команде. Вот, ну, то есть Акбар у нас, я же говорю, алмаз, диамант, называй как хочешь, он очень жесткий, он сыграет, в принципе, на любом герое, очень круто, вот, и я нереально счастлив, что мы его взяли в команду и играем сейчас вместе. Хорошо, вот. Такой вопрос еще про тренерство. У многих команд еще в прошлом году начали появляться тренера, в этом году тренер появился тоже у команды EG. Что ты думаешь конкретно об этом и какие перспективы развития, может, тренерства, что должен делать тренер, и задумывались ли вы о том, чтобы взять себе тренера? Мы задумывались о том, чтобы взять себе тренера. Вот. Не знаю, стоит ли мне называть, кого мы думали брать или нет, но я не буду говорить, наверное. Назови первую букву. Учитель. Так. Вот. Но так получилось, что мы решили, что времени мало, мы не хотим ломать себе полностью нашу игру, стратегии. Возможно, это повлияет хорошо, возможно, плохо, возможно, надо будет что-то переделывать, что, ну, поздно мы за это похватились, и это надо будет делать после International, скорее уже. Вот. Это, конечно же, очень круто. Я завидую тем командам, у кого тренеры есть, потому что даже вот в прошлом году, когда у нас был Артур, он очень сильно нам помогал, потому что это человек, который очень круто разбирается в игре и имеет независимое мнение, и когда у нас какие-то споры начинаются, он может сказать со своей стороны, и он говорил очень адекватные вещи, говорил всем, не предвзято никому.
Вот, и это было круто. Хорошо. Вот вы такая команда, у каждого из вас, наверное, кроме Снейка, есть уже имя большое, влияние, нейм, скажем так, эго. Было бы для вас трудно, может быть, слушаться тренера, или бы вот как это могло бы происходить? Не, ну, с одной стороны, кажется, да, что кто может быть тренером? То есть тренером должен быть какой-то профессиональный игрок, который хотя бы в той же категории команд играл, в которой ты, который будет пользоваться авторитетом остальных игроков и которого будут слушать. Но с другой стороны, это не так, потому что не обязательно иметь какой-то жесткий скилл или понимание даже, ну, то есть понимание профессиональной игры, этого достаточно вполне, неважно, где ты в какой там топ-16 или дальше находишься, это абсолютно неважно, потому что человек просто может тебе указать на то, что ты не увидишь сразу. Вот. Опять же, с непредвзятым мнением со стороны. А это очень круто, и зачастую это очень помогает. Это сразу тебя заставляет задуматься о тех или иных вещах, что тебе стоит поменять или сделать лучше. Вот. Логично. А расскажи тогда про вашу ситуацию с менеджерами. Сейчас менеджер, по-моему, Женя Ерофеев, да? Нет? Да? Да? Точно. Ты даже не знаешь, кто у вас менеджер? Я забыл, как его зовут. Ну, такой, с Бородатый. бородой, да? Точно, точно. Но на самом деле, что случилось с предыдущим менеджером и почему Женя сейчас снова с вами? Что случилось с предыдущим менеджером? Я, честно говоря, конкретно точно не знаю. Андрея направили заниматься составом Ходса, нам дали Женю Ерофеева, возможно, потому что перед International, вот, а Женя Ерофеев, он более опытный психолог, скажем так, который может помочь вот именно как психолог команде. Он нам уже очень сильно помог один раз на Даке. Вот, если бы мы почти могли уже ворваться там чуть ли не в топ-3, если в какой-то определенный момент нас не переломили. Вот. А если бы он не помог, мы бы, возможно, даже из групп не вышли. Или там были группы или нет, я не помню. Ну, короче, бы не вышли бы просто и остались бы где-то на дне. Звучит хорошо. Ладно, спасибо. Я думаю, что на этом все. Надеюсь, что мы пообщаемся с тобой уже позже, ближе к финалу или после финалов. Я желаю тебе хорошо сегодня потренироваться и хорошо выступить. Всем спасибо, подписывайтесь на наш канал, здесь будут появляться все следующие интервью, видео с турнира. Всем спасибо, удачи!